Нет, здесь. Ага. Даже дивана... Вчера днем произошел прилет. Дома никого не было. Здесь шифонер стоял, здесь стоял диван, висел ковер, здесь шкаф стоял, нижний, ничего не осталось. Да? И... Что уже тут у вас... Там спальня была, немного мебели, ничего не осталось, ни вещей, все в клочья. Стены полностью посекло. Даже обои со стен сняло. Короче, прилетело. До балкона шкафы упали, антресоли заблокировали. Все. Я до балкон вообще не могу. Балкон срезала. У меня дочка сама снимает жилье. Куда ехать? Вот дом, который вот стоит там, не это там... Такие бывают? Ну, там, бывает, среди... Среди... Вчера примерно полу э, стоял на улице возле этого дома. И перед меня стоял парень, короче. И мы с ней разговаривали, это, ну, и там была женщина, два женщина была сразу. Женщина рука оторвала, и парень, ко мне, который со мной рядом стоял, оскол попал на ногах у него. А сразу женщина ему я привел сюда, вот это оскол. Два женщина была, одна попала у нее в ногах, а второй, вот женщина взрослая, рука оторвала полностью. Сразу мы здесь взяли, кровь остановили ее, перекисом пошли, палец купили, перекисом заливали, позвонили скоро помощь, а потом приехал МЧС, ну, и отвезли его в больницу, ну, показали короче, помощь. Но это после этого было, ну, ну, один за одним было пять перелетов. Мы там сидели возле подъезда, как летит баба, и что? И все, я прохожу, а у меня все стекла там лежат. Вызвала людей, чтобы мне хоть позабывали, что-то сделали, потому что я, спала сегодня с открытыми окнами. подружки, а їй прислали. Що? Його. Вжди найжалічіших людей, що... дачі вже там вообще